Почему наши питомцы нас будят утром? Кошка тычет носом, собака садится рядом и пристально смотрит. Часто кажется, что это просто из-за голода, но это заблуждение. У кошек есть зафиксированное этологами поведение, проверка дыхания. Они касаются носа, если человек спит слишком тихо. У собак научно подтверждена способность различать микродвижения человеческого лица. Они улавливают движение век, носа, мимику, даже в полумраке. Если все неподвижно, они тревожатся. Особенно те, кто сильно привязан к хозяину. Для них ночь – это как ваше временное исчезновение, а утром их задача – убедиться в том, что вы живы и вернетесь к ним. По этой причине питомцы будут нас утром. Ответьте честно, ваши питомцы тоже будут вас утром. Подпишись. Мой блог про животных. Ты можешь заказать памятный ролик про своего ушедшего питомца или сильное видео, которое даст рост твоему блогу.